Втомлені від робочої зміни, голодні і зневірені. Сотні працівників комунального підприємства Слоуміськводоканал 25 грудня вийшли на страйк під стіни виконкому. Більше п'яти місяців люди, що в мороз і спеку свої сили і здоров'я, віддають на те, аби місто стабільно забезпечувалося питною водою та не потонуло у фекаліях, не отримують заробітної плати, яка й так становить копійки. Тож терпець, як то кажуть, урвався. Юля місяця. Это всем работникам? Да, всем работникам. Да, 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 Какая реакция руководства? Вы обращались к нему, что вам обещают, что говорят? Ходили в управление, к нему в, это, в кабинет. Он нам сказал, что до декабря месяца он нам все отдаст, зарплату. Полностью? полностью. Ну да, да, сказал да. Вы перевели на неполный рабочий день, вы работаете неполный? Да, нам, у нас сейчас и забрали. Как вы настроены дальше? Что вы планируете еще делать? Какие действия? Завтра не будем выезжать вообще. Не будем. Раз. Пускай течет вода, канализация пускай. Пусть видят это городские власти, если они не реагируют на то, что... Вот. Я же говорю, пришло начальство новое. Я... они, никто не пришел и не сказал даже, как его зовут. или Никто не знает. Вот мы разгружали заглушку. Прибежал там главный инженер. Он, оказ, как потом оказалось, главный инженер. А кто его знает? Кто он? Это же уже получили зарплату свою. Контора, Контора ну, бухгалтерия, там, второй экономисты. Этаж, короче, экономисты, юристы. юристы. Там. Здесь же ж ни одного на, нету на представителя ЭТР, никто ю не юрист, пришел. На 300 человек три юриста. Ни юрист Зачем, не пришел. О, у нас нужна? только тут одни рабочие вот собрались, те, что по колодцам лазят. ми подавали. Он нам сказав, що пишіть заявлення в суд. Он от написали в суд. Хто розписувався, підписувався цими відтримування. На фоні загального подорожчання товарів та послуг доведені до вічі роботяги підприємства, що мають за спиною кредити та численні борги перед знайомими, які позичали їм гроші на життя. Вимагають звільнити керівництва, що не справляється з посадовими обов'язками, і при цьому не вважає працівників за людей. Тому що нас не Наслу. Давай, Наш директор. директор. А чем не устраивает? Скажите, пожалуйста. Плохой руководитель. Директор как руководитель я, я считаю должен общаться с больше с народом, не, с коллективом. А так он не умеет себя вести. Только что-нибудь спроси, сразу резко резкие какие-то отмашки, ну чуть, чуть заявление на расчет. Вот это у него один ответ. И все. Получается кадрами не дорожит. Нет, нет. нет, нет. Мы для них биомасса. Биомасса. Проходят, смотрят, как будто мы вообще пустое место. Я не знаю, старый директор тут был нормально. За руку поздоровался, спросит, как родители, как, как, как твое самочувствие, как, как, как что, он может помощь какая-то или что. Здесь проходят, я ни разу не, не поздоровался, ничего. Ну а ваше отношение к тому, что вы зарплату вам должны? Мы свою работу выполняем. Нам обещают. Можно еще обещать. У меня сейчас лежит отец в кардиологии. Мать у меня на колясочнице. Я один. И что я скажу врачам? У нас же лечение бесплатное. Я уже три тысячи отдал за бесплатное лечение. Я не знаю, как дальше. Вообще не, не знаю. Міська влада, розуміючи правоту працівників горозвісного водоканалу, запрошує людей для спілкування до великої зали виконкому. Через деякий час на зібрання з'являються технічний та комерційний директори підприємства. Генеральний директор Володимир Байрачний, негайного звільнення якого найбільше вимагають працівники, не з'явився. Як заявили колеги, через хворобу ініціативна група страйкуючих висуває свої вимоги. Виплатити Виплаті по заробітній платі. Это в первую очередь, потому что наш директор, на оперативка, говорит, я ее не собираюсь выплачивать. Также, также выплачивать текущую заработную плату и в полном объеме. И как по колдокаву сказано два раза в месяц. Также должны нас обеспечивать средствами индивидуальной защиты. Чтобы исполком приняло внимание то, что и помог отследить процесс прихода денег и ухода. Когда наш директор покупает стул за четыре с половиной тысячи и задолженность по заработной плате у нас находится, это беспредел просто. И мебель, и мебель. мебель, ремонт в управлении это все делается за наши деньги, а мы сидим, мы не можем ребенку купить конфету на новый год. Конечно, жалко, что нет убора. тому що він потребував наші собрать такое количество подписей. План виходу комунального підприємства з кризи, який міська влада доручила скласти керівництво слов міського не виявився дієвим та конструктивним. Опять чітко не було вказано, як збирається славгор водоканал, виходити з цього кризисного ситуації. Ну, це как бы вопрос к менеджменту. и руководителя. Когда мы выделили деньги на погашение октябрь, но зато в на выплату текущей октябрьской зарплаты, было обещание выплаты, ну, продолжение выплаты текущих зарплат и график по частичному погашению задолженности. И в частности ноябрьская зарплата прозвучала цифра до 20 декабря, должна была быть выключена. Нам обещают 29 -го. Шістдесят 60-65% процентів плати та в середньому получается, кожен получит ну по 600 на сімсот гривень смешно. смішно цены везде поднялись, паднялі томивши світ свавілля керівників, працівники пообіцяли залишити на свята місто без води та у фекаліях, щоб у такий радикальний спосіб привернути до себе увагу та нарешті змусити керманичів діяти. Рієнтабельна предприятия підприємство, чим воно потрібно вообще а три дня не буду урок без води, да вспомните, що є горводоканал. Нікому горводоканал не надо, пока вода є. Поки робота є. Посмотрите, яка техніка, какие трактора. Ключі з дому таскає. Сьогодні нету нічого вообще. Не говорю список, це вообще мелочі. Слово тримають директори, які, окрім себе, звинувачують міську владу у мільйонних боргах, яких опинилось комунальне підприємство. по задолженности по заработной плате лежит как на исполкоме в лице, исполняющей обязанности мэра, депутатов, а также администрации КПС Лавровокана. Вы знаете из года в год, из месяца в месяц мы дотационные предприятия. Каких сами мы не можем выжить, выжить без помощи городского совета. И по мере возможности нам эта помощь оказывается. И вы это прекрасно знаете. В этом году нам зашло 5 миллионов, они все ушли на зарплату. Правильные требования трудового коллектива. Люди работали, люди должны получать заработную плату. Никто не возражает вообще. Запрата, зарплата должна быть выплачена. По поводу зарплаты. Вы говорили, мерзли целую неделю. Да, морозы были. А знаете, чего мерзли? Зачем мы выключили электричество? Потому что не соблюдали график покошения задолженности перед ДТЭКом. Жесткий. Коммерческий график. Мы не соблюдали для того, чтобы выдать на Ямскую зарплату в полном объеме. Вы Все деньги, которые собираются здесь за оказанные вам услуги, они должны идти на заработную плату и э, те ресурсы, которые потребляет город на канал. Это вода, электричество, ГСР. Другой вопрос, как они перераспределяются. Вот есть доходная, есть расходная часть. Так вот доходная, вот как коммерческий директор сказал, она составляет, предположим,.. 2 миллиона-2,5 а расходная почему-то составляет 3-3,5 миллиона. В то время как приоритетная выплата заработной платы, а деньги уходят на другие непонятные покупки. Но по этому поводу вот сегодня присутствовал на исполкоме представитель налоговой инспекции и а, город дел. А, Тому діло, діла окумірні запроси возбуждені уголовного дія. Роз'яснення керівників щодо великої затратної частини, яку має підприємство, людей не заспокоїли. Водоканал щомісяця отримує гроші від населення за спожиту питну воду. Питання, куди вони потім діваються. Воду на покупати, а потім продавати. Откуда ці долги? Долги ці не за три місяці, не за два місяці образували. Так що ми рівному полі за лікарні. сокращать водоканалы. Я когда работал, был главный инженер, главный инженер, директор, энергетик и снабженец. Сейчас, куда ни плюнь, везде одно начальство. На одного раба, два прораба. Понимаете, инженер? То, что у кого-то терпение лопнет, а что Байрач не смылся в Киев, это уже достоверно знаю. Он на больничном, но он в Киеве находится. И кто его сюда прислал? Скажите, пожалуйста. Это не исполком нашей прислал его. А сюда нужно человека, тот, который славянский. Понимаете вы или нет? Славянский, а не тот, что левый какой-то к нам пришел. Также и главный инженер. Он знает что-нибудь по сетям. От от И от того, что мы эмоции свои покажем, денег у нас не появится. Давайте, закройте, закройте. Чтобы нам потом не рассказывали, какую воздуху там поставили контролировать. Каждый один. Которые ходят пешком на работу. Давайте. Но что делать? Спасибо. Все, решили вопрос. Да? Градусне задоволення зашкалює, емоції переповнюють обидві сторони конфлікту. Однак разом із тим шляхи вирішення ситуації так і не знаходяться для подальшого ругляду питання. Наступного дня планують провести позачергове засідання викону. Надалі можна світа. Все получают воды. на водоканалу ущерб. Вы что, вы вы вообще вы... ущербные люди или чего? Сегодня проплатили последний платеж, за неделю мы скумулировали деньги. И вот эти деньги, которые у нас остались в собственных средств, сейчас выдадутся вам на заработную плату. Я, я не знаю. Нет их больше, ты понимаешь, Алеш? Что Скажите, это в ваших силах Байрашного убрать? И вернуть назад Сулеймат. Вполне возможно, завтра на исполкоме это решение будет принято. Я... А, нужна резолюция нашей сегодняшней встречи. И завтра на исполкоме это будет рассмотрено. Контракт, контракт. Либо за невыполнение условий контракта. Есть. Они должны быть систематическими, а то есть подтверждены. Ну, исполком на завтра рассмотрит этот вопрос. Единственный момент, если человек на больничном, то татар... он заболел. Ой. Ой. А в какой палате он лежит? Передачки принести можно? Предприятие банкрот. Нерентабельное. Но ну, почему отсюда никого не выгонишь вообще? Вы скажите. Может, я не прав? Но <су -у> он же пришел. Нерентабельное предприятие. Он не хочет здесь, напиши заявление. Так и не так У підсумку вимоги трудового колективу водоканалу залишились незмінними. Убрать байрачного. Да. Виплатити всю задолженність по заробітній платі. Да. Виплатіть текущу заробітну плату в повному об'ємі. вернуть нам час. Это мы тоже требуем. То, что это было все-таки незаконно сделано. Ну, штатное расписание надо пересмотреть. То есть технического директора переименовать как главный инженер, коммерческий директор не нужен. 70 человек администрация. Этот факт вы не знали. Я вам говорю. То есть на каждого рабочего, на 5 человек рабочих у нас один руководитель. И мы кормим их. Мы зарабатываем для них зарплату. Они получают зарплату, а мы нет. То есть наши требования остаются в силе. Кто за? Поднимите руки.